Говорят, что микроволновка убивает всю пользу в еде, превращая ее в токсины. Тогда ваш телефон давно бы превратил и ваши мозги в токсины. И микроволновка, и телефон используют безопасные радиоволны. Просто одна греет, а другая звонит. Разница только в длине этой волны. Все, что делает микроволновка, это заставляет двигаться молекулы воды, сахара или жира. И это движение мы воспринимаем как повышение температуры. Никакой магии, только физика. К тому же микроволновка делает это быстрее, в отличие от традиционной печи. А чем быстрее пища подвергается тепловой обработке, тем меньше она теряет витаминов и минералов. По этой причине это даже полезно. Слухи о вреде микроволновых печей создаются для привлечения вашего внимания, которое проще всего привлечь страшными новостями, чем грешат многие блогеры и новости по ТВ.